Селям алейкум, хайрлах шамлар. Добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите программу Prime. В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Это время, когда мы с гостями, которые подключаются к нам в эфир, обсуждаем наиболее важные события, которые волнуют сегодня весь мир. Конечно же, это Нагорный Карабах и соглашение, которое подписали главы России, Армении и Азербайджана. Подключайтесь к нашему эфиру на экраны ваших телевизоров. Режиссера периодически выводят номер телефона +3 8073 419 41 58. Можете нам звонить абсолютно бесплатно по Вайберу. Можете присоединяться к нашему эфиру по скайпу. atr.tv — это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы. Нам важен ваш голос. Ильхам Алиев обратился к вынужденным переселенцам. Он заверил, что азербайджанское государство сделает все возможное, чтобы в скором времени вернуть их в свои дома. Давайте послушаем президента Азербайджана. Дорогі колишні переміщені особи, ви більше не є переміщеними особами. Я звертаюся до вас в присутності цих наших героїчних солдатів і офіцерів. Ви не переміщені, ви повертаєтеся. Ми повернемо вас. Дивіться, тисячі наших солдатів і офіцерів, які сидять тут, називають вас своїми предками. Вони повертаються у ваші землі. Сьогодні я доручаю всім нашим профільним відомствам якнайскоріше надати фінансову підтримку родичам загиблих під час Другої Карабахської війни, так званої вітчизняної війни. Зараз вони проходять реєстрацію. Після точної реєстрації їм будуть надані квартири і будинки. Подключаем к нашему эфиру Азербайджан. Резван Гусейнов, директор Центра истории Кавказа. Он с нами сейчас на прямой связи. Резван бей, селям алейкум. Алейкум салам, рад вас видеть. Взаимно. Резван бей, какие у вас последние новости? Ну, собственно, что происходит сейчас в Нагорном Карабахе? Там уже установили блокпосты миротворцев российских. Армянские военные ушли, отходят, русские заходят, азербайджанские военные заходят. Что происходит? Вот расскажите последние оперативные новости. Значит, в течение прошедших 2 суток идет развертывание деятельности миротворцев. Отмечу, что это двусторонняя миссия, то есть и российские миротворцы, и турецкие миротворцы будут выполнять определенные функции по обеспечению безопасности передвижения, охране объектов и другие функции, которые они будут совместно, как отметил, притворять. На данном этапе, естественно, взят под охрану Лачинский коридор, перешеек между Арменией и освобожденными территориями Лачинским районом. Также, согласно нашей информации, российские миротворцы очищают Кельбаджарский уже район. Осталось 2 дня, чтобы очистить его от незаконно заселившихся за эти 25 лет армян, а также не только армяне, там жили армяне из Ближнего Востока и других государств, которые незаконно заселились. Кстати, на этом моменте происходит неприятный инцидент. В монастырском комплексе Дадиванг, это древний албанский монастырский комплекс, который после оккупации перешел в руки армянской церкви. Уходящие оттуда армянские священнослужители ломают, сносят, уносят с собой все, что можно. Даже, по нашим сведениям, они выдирают каменные плиты с древними надписями. То есть этот акт вандализма мы еще подумаем, как осветить, то есть чтобы завтра, когда туда зайдет азербайджанская сторона, для нас это не стало сюрпризом. Мы уже привыкли к тому, что, к сожалению, армянская сторона часто свои преступления и вандализм потом сваливает на нас, на противоположную сторону. То есть по Кельбаджару несколько дней, зачем будет очистка Лачинского района, и до конца ноября, начала декабря Агдамский район тоже будет очищен от незаконно заселенных в свое время туда армян. Резван бей, вас не настораживает присутствие российских миротворцев в Нагорном Карабахе? Вот почему Баку согласился на русских миротворцев? Мне просто сложно, я с Украины, и мне сложно говорить вообще в одном предложении русские военные миротворцы, потому что у нас в Украине четко понимают, что русские военные миротворцы — это антонимы. Значит, миротворцы должны были зайти в деоккупированные территории согласно тем самым
Минским договоренностям. То есть Минская группа ОБСЕ разработала мадридские принципы, мадридский документ, и сразу же после освобождения или деоккупации миром, войной, нет разницы, 5 районов, должны были войти миротворцы из России, Франции и США. Но учитывая то, что максимальная активность на данном этапе проявила Россия и Турция, то вот этот формат ввода российских и турецких миротворцев, я думаю, он относительно устраивает азербайджанскую сторону. Пока что. С самого начала войны военный потенциал Азербайджана для нас был неизвестен. Вот у нас многие эксперты пророчили остановку азербайджанской армии через неделю после обострения конфликта перед горами. Говорили, что дальше невозможно будет пройти. Перед Гадрутом говорили даже, что остановится из-за плохой погоды. Но этого не произошло, и азербайджанская армия фактически в рукопашном бою забрала и деоккупировала Шушу. Вот с таким потенциалом что остановило Баку? Значит, тут есть несколько факторов. Во-первых, значит, армянская группировка была окружена. Это, опять-таки, по армянским СМИ около 20 тысяч военных, а также там большое гражданское население скопилось в Хан-Кенди. И во время штурма было ясно, что армянская сторона подставит свое гражданское население. То есть произошел бы гуманитарный кризис, и это стало бы рычагом и козырем со стороны Совбеза ООН, куда входит 5 стран, многие из которых, мягко говоря, недружелюбны к Азербайджану, для того, чтобы против Азербайджана в перспективе применить очень жесткие санкции. И поэтому Азербайджан решил избежать гуманитарной катастрофы, тем более, что остановив войсковые действия, нам фактически удалось 3 очень сложных района — Кельбаджарский, Лачинский и Агдамский — в скором времени получить без боев. То есть без потерь, а это сотни и сотни могли быть потерь и военных, и гражданского населения. И поэтому Баку на этом этапе решил все-таки пойти на остановку боевых действий, тем более, что программа минимум выполнена, полностью уничтожена войсковая группа, так называемый НКР не существует, остались разрозненные группы, которые или будут вынуждены согласиться с тем положением, которое выдвигает Азербайджан, или же они будут зачищены в ближайшие недели-две. Российский вертолет, который сбили накануне подписания этого соглашения, мог быть спецоперацией, если хотите, провокацией России, чтобы иметь козырь некий в переговорном процессе? И не явилось ли это триггером подписания вот именно в таком быстром режиме данного соглашения? Нет, опять, как я отмечаю, ввод миротворцев и так далее было обговорено еще несколько лет назад, поэтому, возможно, для широкой публики это стало какой-то новостью. А что касается кейса с вертолетом, если не ошибаюсь, буквально сегодня российская сторона обнародовала, что пилот неправильно взял курс, то есть маневрировал неверно, и, по всей видимости, в скором времени мы поймем, опять-таки, по итогам расследования, которое приведет российская сторона, почему этот вертолет оказался в этом секторе, и, естественно, он был сбит. Вы верите тем расследованиям, которые проводит Россия? Ну, мы, учитывая то, что мы вынуждены или согласиться, или нет, потому что мы ни в коем случае не участвуем в этих расследованиях, я с вами согласен. То есть история странная, и как бы ни было, рано или поздно выплывет. То есть причины, следствия того, что произошло, рано или поздно мы поймем. Вот про миротворцев сегодня глава МИД России Сергей Лавров в интервью российским и зарубежным СМИ заявил, что миротворческих подразделений Турции в Нагорном Карабахе не будет. Россия согласовала с Турцией за создание мониторингового центра, который будет расположен на территории Азербайджана. Давайте вместе сейчас его послушаем.
У нас с Турцией есть общие задачи мониторить с азербайджанской территории средствами технического контроля ситуацию в районе миротворческой операции. Операция осуществляется исключительно силами контингента вооруженных сил России. И каких-либо двусмысленностей здесь не существует. Наши турецкие партнеры это прекрасно понимают. Никаких миротворческих подразделений Турецкой Республики в Нагорный Карабах направляться не будет. Об этом четко сказано в заявлении лидеров. Турецкие военные появятся в Нагорном Карабахе и будут действовать на том же основании, что и российские миротворцы. Об этом накануне заявил президент Турецкой Республики Реджеп Тайип Эрдоган. Давайте послушаем его прямую речь. На даний момент, в якому б форматі і розумінні там би не були присутні росіяни, саме в такому ж вигляді будуть присутні наші моніторингові команди. Росіяни вже почали розташовуватися в певних місцях. Переговори ведуться на рівні міністрів закордонних справ. Сюди їде делегація з Росії і тут також пройдуть переговори. Резан Бей, вот сейчас ведутся какие-то споры, игра слов, если хотите, относительно того, кто будет нести вот эту миротворческую миссию в Нагорный Карабах. Взаимоисключающие заявления мы слышим от Лаврова и Реджепа Таипа Эрдогана. Вот все-таки хотелось уточнить у вас, турецкие именно военные там вместе с российскими военными в Нагорном Карабахе непосредственно будут осуществлять мониторинговую миссию, или же все-таки они будут находиться на территории Азербайджана, вот в этом центре по контролю прекращения огня? Ну, я тоже немного удивлен тем, что министр иностранных дел России комментирует ту сферу, которая связана с Министерством обороны. То есть это та сфера, которая, наверное, в первую очередь должна комментироваться и обсуждаться силовыми структурами. Буквально вчера, наверное, все могут посмотреть, была онлайн встреча министра обороны Хулуси Акара, да, турецкого, и министра обороны России Шойгу, где все четко прописано, и в эфир пошло то, что совместная будет миротворческая миссия, и даже турецкая сторона уже придумала для нее свое название. То есть миротворческая миссия Карабах. Так она и называется с турецкой стороны. Что касается того, что расквартировано будет на территории Азербайджана, а разве российская миссия расквартирована где-то в другом месте? Все обе миссии расквартированы на суверенной территории Азербайджана. Возможно, это будет Шуша, Хан-Кенди или какой-то другой город. И будет общий мониторинговый центр, где турецкие и российские миротворцы будут взаимодействовать. Ну, тут вот речь идет о том, где именно будут располагаться эти миротворческие миссии. Имеется в виду вот в тех районах, прилегающих к Степанакерту, к Хан-Кенди. Я сейчас попрошу наших режиссеров вывести карты на экраны. Вы видите, пожалуйста, где там, собственно, должно быть отмечено, где должны располагаться. Да, вот. Резван Бей, правильно ли я понимаю, что вот в тех районах, которые заштрихованы зеленым, вместе с российскими военными будут располагаться и турецкие, правильно? И уже они там есть, насколько я поняла с ваших слов. Значит, та зона, которая же заштрихована зеленым цветом, то есть где находятся российские миротворцы, и Лачинский коридор, который соединяет Армению пока что с нашими территориями, это место, вот там соприкосновения. Обратите внимание, голубым цветом это территория, которая освобождена. Да, уже освободили. Вот это и есть так называемая линия соприкосновения миротворцев. Но и та территория Азербайджана, вот эти все три цвета, и что зеленый, что красный, что голубой, все эти три цвета обозначают Азербайджан. Да, просто красным заштриховано. Да. То есть миссия будет обговариваться двумя сторонами. Нету такого, чтобы одна из миротворческих сторон захотела что-то, и другая согласилась. То есть и при этом это будет согласовываться с Азербайджаном, естественно. Вот это формат взаимодействия. Допустим, азербайджанские пограничники будут в Эльбаджаре, в Лачине. Так? Если какие-то проблемы, тут подключаются миротворцы или с российской, или с турецкой стороны. То есть фактор миротворцев и то, как это развертывается в обсуждении, оно, я так думаю, не так актуально в Азербайджане, потому что уже соответствующие государственные структуры переезжают
в деоккупированные города. Уже полицейские управления в Шуше, в Гадруте и других городах начали функционировать. И еще раз отмечу, все, кто будут проживать на этих территориях, вне зависимости от зеленого пока что цвета или какого-то, они будут граждане там Азербайджана. То есть без этого нет Мгм. возможности жить на этих территориях. Вот Я думаю, это разъясните еще для наших зрителей, вот по сути, после вывода армянских войск вот в Степанакерте, прилегающих в Ханкинды, прилегающих ей районах, остается армянский анклав жить? Или как это будет происходить? Они будут принимать гражданство Азербайджана, там будет администрация Азербайджана. Вот как это будет происходить? однозначно, то есть вся административная работа будет проводиться Азербайджаном под азербайджанским флагом. И все, кто вот за период адаптации, ну будет дан период адаптации, те, кто действительно до оккупации азербайджанской территории проживали там, это касается и армянского, и азербайджанского населения, вернутся во все свои дома. Если они проживали в соседних кварталах, в перспективе они будут проживать в соседних кварталах. У всех в кармане будут азербайджанские паспорта, они будут интегрированы в соответствующие структуры государственного Азербайджана, там будут азербайджанские банки, азербайджанские государственные учреждения и все, что сопутствует вот этому процессу. Мгм. Вы верите в то, что вынужденные переселенцы Азербайджана, возвращаясь на эти территории к себе домой, дальше будут жить в мире и согласии вот с армянами, которые остаются на той территории, как когда-то это было в Советском Союзе? Такое возможно? Ну, естественно, на первом этапе, наверное, будут предприняты какие-то меры для того, чтобы, скажем так, была или зона отчуждения, или какие-то меры для того, чтобы не соприкасались. Допустим, с этой целью, по всей видимости, в Ханкенди и придется строить отдельную часть, ветку дороги, потому что Азербайджан контролирует не только Шушу, но и ту дорогу, которая из Лачинского коридора ведет в Ханкенди. Поэтому, возможно, будет какая-то обходная дорога, которая, не касаясь тех территорий, которые сейчас контролирует Азербайджан, будет идти в Ханкенди. И это касается, допустим, открыто было сказано, что в Ханкенди, в тех кварталах, где проживали азербайджанцы, они будут проживать. Это Кярки-Джахан и так далее. Это касается и других городов, где сейчас проживает армянское население. Единственное, что, естественно, это вопрос времени. Мгм. На данном этапе там создаются военные комендатуры, и поэтому там действует закон военного времени. А есть ли сейчас какая-то уже дорожная карта по выводу российского контингента с территории Азербайджана через 5 лет? Ведь они могут и не выйти. И, знаете, я думаю, что это не проблема, потому что в 92 году, когда распался СССР, значит, российская военная группировка покинула территорию Азербайджана, наверное, вы знаете, одной из первых. Мгм. Потом, буквально несколько лет назад, когда Габалинская РЛС перестала, то есть по настоянию азербайджанской стороны, она перестала нести свою функцию, и группа российских военных специалистов тоже, естественно, по взаимному соглашению покинула территорию Азербайджана. Поэтому я тоже сейчас не вижу пока что никаких проблем для того, чтобы по истечению срока было выполнена и эта задача. На данном этапе, вы обратите внимание, российская сторона помогает зачищать и выселять тех, кто незаконно заселился. И это хорошо, что это делает российская сторона, хотя это не вызывает недовольство в Армении. Но если бы это начала делать азербайджанская сторона без российских миротворцев, согласитесь, это приняло бы более катастрофическое. И как бы это раздувало международная пресса, вы, наверное, сами представляете. А Но так ведь с вот, другой пожалуйста, стороны, союзники. но ведь с другой Да. стороны, вы же помните и знаете 2008 год Грузию, когда российские миротворцы там вдруг превратились в оккупантов. Вот вы не опасаетесь, что подобный Согласитесь, сценарий может ситуация повториться? не сходная. Да, Грузия 2008 года и Азербайджан. Я не хочу сопоставлять потенциал армии и так далее, но вы, наверное, сами понимаете, о чем я говорю. И плюс еще фактор, опять-таки, турецкой стороны, которая тоже осуществляет процесс мониторинга и миротворческие операции. Я поэтому не вижу какой-то особой угрозы в этом контексте пока что для Азербайджана. Мгм. Ну вот разумеется, хотела
про будущее Никола Пашиняна вас спросить, человека, который пришел к власти вот волной такой цветной революции, фактически вот этой волной его завели в парламент тогда, и сейчас, как нам видится, вот такой же волной эти люди пытаются его сейчас оттуда вынести. Как Ну, будет развиваться событие? Что будет и- с Николом Пашиняном? Перспектива, по-вашему? Его и на его данном правящей этапе, партии. на данном этапе, я думаю, он всем нужен. Мгм. Он подписал обязательства, и все заинтересованы, чтобы он выполнил свои обязательства. Это раз. Во-вторых, его выбирал демократическим методом армянский народ. Да? То есть все, что произошло, в том числе в Карабахе, это выбор армянского народа и армянской элиты, которая вместе с Пашиняном несет ответственность. То есть поэтому в этом контексте я думаю, что все-таки здравомыслие и оппозиционных сил в Армении позволит прийти к консенсусу. Потому что если будет свергнут Пашинян, и кто возьмет на себя ответственность за те подписи, которые взяты, Ну да, вот по Карабаху? предположим, что происходит какое-то внутреннеполитическое событие в Армении. Вот насколько устойчиво это соглашение, вот насколько оно жизнеспособно по сроку, если предположить, что подписано оно было под давлением, и плюс ко всему есть такая тенденция, что вот договоренности, они вот нарушались, по крайней мере, в недавнем времени трижды. Ну, значит, ситуация такая. Армянская группировка разгромлена, находится сейчас в окружении. И в интересах руководства Армении быстро выполнить все эти пункты Мгм. принятого соглашения. Иначе эта группировка, как они сами же заявили, будет физически уничтожена. Я думаю, это главная, важная вещь, которую должна стимулировать армянские власти быстро выполнить вот эти соглашения в течение до конца ноября. Çok sağ olunuz Ризван Бей. Ризван Гусейнов был с нами Сау. на прямой связи, директор Центра истории Кавказа. К нам подключается Евгения Магда, директор Института світової політики. Пане Євгене, вітаю вас. Добрый вечер. Добрый вечер. Хотела поговорить с вами о том, как распределились сферы влияния в регионе. Можно ли сделать такой вывод? Азербайджан взял максимум, Армения в кризисе, а Турция в Закавказье. А Росію ви принципово не згадуєте, шановна Гульсум? Про Россию я хотела с вами поговорить отдельно. Ну вона ж теж гравець Мгм. в цій ситуації, і ми бачимо, що Росія серед всього іншого отримала на сьогоднішній момент військову присутність в усіх трьох країнах Південного Кавказу. У Вірменії в Гюмрі збереглась її база. У Грузії окуповано 20% її території. І в Азербайджані, де на моїй пам'яті російських військ після розпаду Радянського Союзу практично не було, там тепер там з'явилися так звані російські миротворці. Я сподіваюся, що глядачі АТР, які проживають на території Криму і окупованого Росією на території України в цілому, вони розуміють, що якщо там буде 1500, якщо я не помиляюсь, російських миротворців, то вони 1960. майже 2000, так, дякую. І вони будуть вести і активну розвідувальну діяльність, і активну інформаційно-пропагандистську діяльність, тим більше, що поле для втручання достатньо велике. Повертаючись до вашого питання, все ж таки хочу на нього відповісти. Да. У нас в Україні, за моїми спостереженнями, багато людей не розуміють, а чому взагалі Азербайджан закликав, погодився на підписувати щось за участю Росії. А насправді відповідь достатньо проста. Азербайджан же з Росією формально не сварився. І Росії, якщо ми звернемо увагу на перебіг конфлікту в Нагірному Карабаху, Росія достатньо показово дотримувалась нейтралітету, і навіть на прохання прем'єра Вірменії Нікола Пашиняна відповідала так, що ми зможемо свої союзницькі зобов'язання по ДКБ виконати лише в тому випадку, коли
війна, скажімо, перекинеться на територію Вірменії. Ну, то есть, Всього, до речі, по сути, Российская Федерация таким образом продемонстрировала, в том числе и членам ОДКБ, что она ненадежные партнеры, что если что-то не в ее интересах, извините за жаргон, она может ее кинуть. Это не является ли это такой имиджевой и информационной потерей, если хотите, даже поражением для России? Я думаю, що завдання Росії було показати вірменському народу, від кого вірменський народ максимально залежить. Мгм. І сьогодні, наприклад, той самий Нікол Пашинян, прем'єр Вірменії, він перебуває в надзвичайно підвішеному стані. Попри те, що вчора не зібрався вірменський парламент, де партія Нікола Пашиняна має більшість, попри те, що були достатньо серйозні виступи проти нього, я вважаю, що Пашиняну ближчим часом буде складно. Ну, якщо президент Вірменії пан Саркісян говорить, що він про угоду про Карабах дізнався з преси, то звичайно, це, знаєте, виглядає доволі дивно. Вірменія то парламентська республіка, але ж президент має виконувати якісь зовнішньополітичні функції. Плюс зверніть увагу, як буквально позавчора, власне, і виступив Ільхам Алієв, президент Азербайджану, як він висміяв Пашиняна в своєму відеозверненні, коли він казав про те, що де твоя автономія, немає жодної автономії. Угу. Да. Так, тобто немає нічого. Це якраз елемент інформаційно-психологічного впливу, і він, на мою думку, достатньо очевидний. Пане Тоді, Євгене, Так. Пане Евгене, давайте подключим к нашей беседе Азербайджан, и я вас попрошу перейти на русский язык, чтобы Добре. наш собеседник вас понял. Фарид Шафиев с нами сейчас на прямой связи, глава управления Центра анализа международных отношений Азербайджана. Фарид Бей, селям алейкум. Добрый вечер. Фарид Бей, разъясните для наших зрителей, что вот в данной конфигурации по результатам этого соглашения получает Азербайджан. Ну, Азербайджан, в общем-то, действительно существенная победа. Ну, конечно, не произошла бы она без тех успехов на поле боя. Мы получим 3 остальных района, то есть здесь речь идет о том, что 7 районов вокруг Нагорного Карабаха были оккупированы. Мы получим 4 взяли силой, 3 возьмем, нам мирно вернут. Значит, еще важным моментом является, что азербайджанская армия смогла проникнуть в центр Карабаха и взять Шушу, это исторический культурный центр. И он преимущественно был населен азербайджанцами на 80% до оккупации. Он тоже сохраняется за Азербайджаном, как и некоторые другие районы внутри Нагорного Карабаха. Открывается также дорога в Нахчевань. Нахчевань долгие годы находился в блокаде. Мы отправляли туда грузы или через Иран, или воздухом. Поэтому это тоже очень важный момент. Мы даем армянскому населению в Нагорном Карабахе возможность передвигаться по так называемому Лачинскому коридору в Армении, а мы сами будем пользоваться вот этой возможностью идти в Нахчевань. Правда, там элементы, которые должны будут дальше разработаны. Теперь вопрос статуса, о котором многие спрашивают. Его в документе нет. И, в принципе, международное право признает эту территорию как международно признанная территория Азербайджана. Вы знаете, в мадридских принципах, то есть тех принципах, которые были наработаны в рамках так называемой Минской группы ОБСЕ, у вас тоже есть Минская группа, у нас тоже и без результата она была, так там увязывалось освобождение 7 территорий вокруг Нагорного Карабаха с окончательным статусом Карабаха путем волеизъявления народа. Так этой привязки уже нет. И то, что мы, в принципе, владеем частью уже внутри территории Нагорного Карабаха, дает дальнейшую, значит, надежду, шаги, что мы будем полностью восстановим административный контроль. Фарид Бей, не настораживает ли вас тот факт, что теперь на территории Азербайджана будет находиться российский военный контингент в виде миротворцев?
Да, мне эти дни много задают этот вопрос. Я скажу так, что в определенном сегменте азербайджанского общества, конечно, есть обеспокоенность по этому поводу. И мы знаем опыт миротворчества в Украине и в Грузии и так далее. Вы знаете, так скажем, мы должны трезво смотреть на окружающую обстановку, на геополитическую ситуацию. Дело в том, что в этом конфликте, к сожалению, нас не так уж много стран поддерживало, хотя международное право было за нами. То есть я имею в виду о региональных игроках. Здесь была Турция, Пакистан, кстати, спасибо Украине, не кстати, а вернее большая поддержка со стороны Украины. Но говоря о более глобальных игроках, Франция, США, Европейский Союз не поддерживал, они были на армянской стороне. Ну, то есть они как сопредседатели Минской группы ОБСЕ не сохранили нейтралитет? США в определенной степени, да, а Франция откровенно была поддерживала армянскую сторону. Поэтому в этих условиях, вы знаете, нам тоже приходилось каким-то образом балансировать. То давление было, огромное давление было со стороны России в первую очередь, потом было со стороны Франции, Европейского Союза прекратить военные действия. Поэтому, вы знаете, надо быть реалистом и отказываться от максималистских позиций, что мы вот сейчас прямо все захватим. Там поднимались голоса, что мы должны каким-то образом обеспечить безопасность армянского населения, вот там, где они, в принципе, в большинстве жили, это имеется в виду Ханкенди, то, что армяне называют Степанакертом. Поэтому, да, может быть, это не самый идеальный вариант, но вместе с тем он реалистичный. Что с турецкими миротворцами в Нагорном Карабахе? Мы слышим сейчас заявление от Лаврова, который говорит, что соглашение не предусматривает присутствие турецких военных и совместное патрулирование с русскими миротворцами там. Эрдоган говорит, что нет, на каких условиях будут находиться русские миротворцы, ровно на таких же будут находиться и турецкие. Что сейчас известно по этому поводу? Да, подписан меморандум между Турцией и Россией. Я хочу сказать до этого, что это все согласовывалось ни вчера, ни сегодня. То есть вот даже соглашение о вводе российских миротворцев, это было на столе переговоров определенное время. Значит, речь идет о создании мониторингового центра. И, скорее всего, здесь речь о том, что будут турецкие военные офицеры, да, на стороне, с азербайджанской стороны. Они будут также наблюдать, каким образом осуществляется, миротворческий процесс. Но я вам хочу сказать одну вещь, что МИД России, сегодня другое заявление было, вдруг Лавров начал говорить, что мы будем гарантом, мы будем сотрудничать с ЮНЕСКО о сохранении культурных ценностей. Здесь у Лаврова чисто лично, мы знаем, у него есть армянские корни и так далее. Хочу сказать, что здесь немножко самодеятельность МИДа России, потому что некоторые комментарии выходят за тот мандат миротворчества, который предусмотрен соглашением от 11 ноября. Фарид Бей, последний вопрос. Когда опубликуют данные о числе живой потери? Это, да, вот у нас, были определенные ограничения. Вот сегодня открыли интернет, комендантский час все еще действует. И, очевидно, появятся цифры о потерях тоже соответствующим образом. Надо учитывать, что, конечно, военные действия только закончились, идет оценка, нам должны быть переданы тела также наших погибших некоторых, и мы должны, то есть обмен военнопленными и телами погибших. Поэтому я думаю, что в ближайшее время это тоже произойдет. Фарид Шафиев, глава управления Центра анализа международных отношений Азербайджана, был с нами на прямой связи. Пане Евгене, вот мнения экспертов у нас в Украине тоже очень сильно разделились. Вот мы видим, что Россия разместила своих миротворцев, на территории Азербайджана. Если можно, конечно, их таковыми назвать, миротворцы российские, да, мы же с вами понимаем. Потом получила контроль над дорогой через Армению в Нахичеване, контроль над Лачинским коридором, подчинила Армению и не испортила при этом отношения с Турцией.
Турцией и с Азербайджаном. А вот другие эксперты говорят, что наоборот Путин потерял влияние теперь на Кавказе. И вот та политика, которую Россия выстраивала в 90-х годах, она теперь потерпела крах. И Россия приняла новый контур отношений, который определила не Москва, а Анкара. Вот вы с этим согласны? Вот с какой версией склоняетесь больше вы? Возможно, у вас своя версия есть. Ситуація насправді цікава, тому що Росія сприймає Південний Кавказ як місце для своєї достатньо активної зовнішньополітичної гри. І це, на мою думку, цілком очевидно. І, власне, з цієї причини сприймає, що є Каспійське море і, відповідно, можливість впливу на політику країн, які, до речі, ще, власне, наприкінці ХХ століття намагалися вибудовувати активну політику без участі Російської Федерації. Я до чого в даному випадку веду? Що взагалі конфігурація російсько-турецьких відносин тут дуже цікава. Власне, як і конфігурація того, що є конспірологічні версії про те, що Росія, власне, спокійно достатньо ставилась до активних бойових дій азербайджанських військ рівно до того часу, щоб вірменська сторона усвідомила безперспективність свого подальшого опору. Тобто, ми на сьогоднішній момент говоримо про дійсно помітний військовий успіх Азербайджану, і це треба враховувати, але от практика роботи координаційного центру, який має працювати в Нагірному Карабасі, для мене є пряма аналогія з так званим спільним центром координації та контролю на Донбасі, звідки достатньо швидко пішли російські офіцери, коли вони вирішили, що там це не відповідає їхнім інтересам. Я думаю, що турецьке політичне керівництво цілком свідоме того, що поява, скажімо, не кількох чи групи неозброєних військовослужбовців турецької армії в координаційному центрі – це одне, а поява, скажімо, контингенту турецьких військ на території Нагірного Карабаху – це зовсім інше. І поки що непонятно, да. Я думаю, що все-таки озброєні турецькі військовослужбовці на території Нагірного Карабаху, який, це треба підкреслити, світова спільнота визнає як територію Азербайджану, можуть спричинити достатньо бурхливий розвиток подій у Вірменії. І, власне, я думаю, що повідомлення про турецьких миротворців стало такою краплею, яка, навіть не краплею, а таким відром газу, яке було влите в полум'я відчуття вірменською стороною своєї поразки на нинішньому етапі. Тут же взагалі треба розуміти, що політична ситуація на Південному Кавказі, вона достатньо тривала, і в ній є чимало різних аспектів, на які потрібно звертати увагу, про які потрібно говорити, і які, тобто це на сьогоднішній момент підживлює активність Азербайджану той факт, що Азербайджан фактично реваншувався за свої поразки на початку 90-х років. І, власне, дійсно, як вже сьогодні звучало, був так званий пояс безпеки з 7 районів, і був, власне, Нагірний Карабах. Сьогодні ситуація шальки терезів хитнулися на користь офіційного Баку, і це абсолютно очевидно. И Ильгар Мамедов, глава партии «Республиканская альтернатива», и с нами сейчас на прямой связи из Азербайджана. Ильгар Бей, селям алейкум. Салам, здравствуйте. Ильгар Бей,
Познакомлю вас с Евгением Магда, директора Института мировой политики, с нами сейчас на прямой связи. Пана Евгена, я еще раз вас попрошу, в случае чего, перейти, пожалуйста, на русский Хорошо. язык, чтобы наш гость понимал. Эльгар Бей, ну вот сейчас мы слышим такие взаимоисключающие заявления от Лаврова и Эрдогана относительно присутствия турецких военных непосредственно в Нагорном Карабахе. Вот что вам известно, есть ли какая-то новость, возможно, турецкие военные уже туда выдвинулись или же нет? В настоящее время, да, существует разнобой в информации, которая распространяется из российских источников и турецких источников, а также азербайджанских источников. Есть этот разнобой, но он свидетельствует, я думаю, о том, что какие-то силы пытаются найти, значит, повод для разрушения этого соглашения, этого заявления, которое было подписано несколько дней назад. Потому что невозможно, чтобы такой тонкий вопрос не был, по нему не было взаимопонимания. Так что в настоящее время вот этот разнобой, который существует в отношении этого вопроса, я рассматриваю как попытки разбить это соглашение и препятствовать его реализации. Как вы знаете, через 2 дня уже армянские силы должны покинуть Кельбаджарский район, затем еще через несколько дней другие районы Азербайджана, 3 района в целом должны оставить. И по этому вопросу существует колебания у армянской стороны, а также, по всей видимости, и у российской стороны, потому что много внимания сейчас уделяется тому, что происходит в Ереване и попыткам свержения правительства Пашиняна. То есть идет активный поиск повода, благовидного повода для разрушения соглашения, подписанного между 3 сторонами. И, конечно, я думаю, вопрос о турецких миротворцах — это не первый и, возможно, первый, да, но не единственный вопрос, который будет создавать нервозность в процессе реализации этого соглашения. Потому что никто... Да, пожалуйста. Насколько все же была великой роль Турецкой республики в урегулировании Нагорно-Карабахского конфликта? Без турецкого влияния это соглашение не было бы вообще достигнуто, я думаю. И об этом, в общем-то, прозрачно намекают и российские официальные лица, и азербайджанские, и турецкие официальные лица об этом почти открыто говорят. Так что Турция играет колоссальную роль и должна играть колоссальную роль, самую большую роль, которая возможна в урегулировании этого конфликта. Урегулирование этого конфликта не может быть отдано в монополию какой-то одной большой другой державы. Эльгар Бей, можно ли сказать, что вот это великое солнце Турана сейчас встает? Знаете, я думаю, мы не можем рассуждать категориями такими поэтическими или поэтическими и геополитическими одновременно. Нет, я думаю, что это мы давайте оставим это поэтам и деятелям искусства. Мы занимаемся политической деятельностью, и мы рассуждаем не такими категориями. Конечно, мы рассуждаем категориями государства, народа и прав человека, качественного управления и прочими. То есть эти темы, относящиеся к поэтам и одновременно геополитике. Давайте так, вот не будучи каким-то конспирологом, я себе отдаю отчет, что основными переговорщиками в этом ключе были Турция, Российская Федерация. И Реджеп Тайип Эрдоган каким-то образом связывал руки путинской России, и тем самым Россия сохранила свой нейтралитет и не вмешалась в конфликт на стороне Армении. Тут у меня возникает вопрос, как все-таки лидерам Азербайджана и Турции удалось сделать так, чтобы Путин не вмешался в этот конфликт?
Я думаю, это не, значит, общественное мнение Азербайджана, роль Турции. Это были не единственные факторы, которые все 44 дня, пока шла война, держали Россию на некотором расстоянии от значит, боевых действий. Я думаю, значительную роль сыграл фактор личной неприязни, существующий между президентом России и премьер-министром Армении. Премьер-министр Армении не только раздражает Москву своим прозападным курсом, но также он отказывался исполнять личные просьбы Путина, связанные с значит, освобождением друга, ну, номинально, или, я не знаю, на самом деле они друзья, но во всяком случае об этом говорят, Кочаряна, Роберта Кочаряна, бывшего президента Армении. То есть несколько раз Путин обращался, судя по информации, которая распространялась в СМИ, к армянскому премьер-министру, и каждый раз значит, Пашинян отказывался освобождать вот этого друга Путина. Вот. Думаю, здесь этот фактор тоже сыграл свою роль, что вот этот прозападный курс, наложенный на сложные личные отношения, существующие между российским президентом и армянским премьер-министром, был не последним, может быть, даже одним из самых главных факторов, державших Россию на расстоянии во время разворачивания боевых действий. Çok sağ olunuz. Teşekkürler. Ильгар Мамедов был с нами на прямой связи, глава партии «Республиканская альтернатива». Пане Евгене, что получила Турция в итоге? Ну, по-перше, вона провела потужну рекламну кампанію своїх безпілотних літальних апаратів. І, власне, я б сказав, що це не перший випадок їх активного застосування. Вони застосовувалися на території Сирії, на території Лівії, ну, у всякому разі, в прикордонних ділянках. Але тут, знаєте, цікавий фактор, що армії Вірменії та Азербайджану переважно були оснащені радянською чи російською зброєю, а тут ну, Азербайджану меншою мірою, тому що, ну, власне, і військовий бюджет Азербайджану набагато більший. Але тут турецькі БПЛА показали свої достатньо високі бойові можливості. Це перше. Туреччина, як на мене, отримала можливість впливати на ситуацію на Південному Кавказі, не опинившись безпосередньо, власне, на його території. Тобто фактор, наприклад, геноциду вірменів в Османській імперії в 1915 році, він залишається достатньо чутливим, і офіційний Єреван активно його використовує. Я думаю, буде зараз ще більш активно використовувати для того, щоб привертати увагу до ситуації в Нагірному Карабаху і для того, щоб не допустити, відповідно, посилення там позиції Азербайджану. І для Азербайджану, як на мене, достатньо принципова позиція зберегти, ну, я не знаю, навіть просто складно говорити про якийсь етнічний баланс, коли усвідомлюєш, що з вірменськими підрозділами пішло практично все вірменське населення, яке там проживало. Але я думаю, що тут варто нагадати, що на початку 90-х років з азербайджанськими військами з Карабаху пішло практично все азербайджанське населення. Тобто тут історія, вона повторюється, і, на жаль, говорити про якесь, ну, дотримання етнічного балансу на цих територіях не випадає. Ми в цих дискусіях, ви знаєте, я уважно слухав азербайджанських колег, ми випускаємо один цікавий факт. Не тільки той факт, про який я сказав, про те, що Росія отримала військову присутність в усіх 3 країнах Південного Кавказу, але й той факт, що Туреччина є країною-членом НАТО. І оце якраз, як на мою думку, це один з тих факторів, який значною мірою зменшував активність Російської Федерації. Росія не мала бажання активно діяти на території, яку міжнародна спільнота вважає територією Азербайджану. І ми не можемо знати напевне, як би розгорталася ситуація, якби не вірменські підрозділи піддавали обстрілам міста Азербайджану,
а була б ситуація з точністю навпаки. Збитий літак, не літак, а гелікоптер. Вертольоти. Вже це такий фактор, ви знаєте, який все-таки, як на мене, більше до категорії конспірології, ніж до категорії якогось реального впливу на ситуацію. Дуже дякую вам, пане Євгене. Євген Магда, директор Института мировой политики, был с нами на прямой связи. Фариз Исмаилзаде, проректор дипломатической академии при Министерстве иностранных дел Азербайджанской Республики, к нам сейчас подключается. Фариз бей, селям алейкум. Добрый вечер, салам алейкум. Фариз бей, можно ли сказать, что Азербайджан одержал в итоге полную победу? Конечно, мы очень рады, что мы одержали победу, что наша армия проявила профессионализм. Мы освободили наши территории, которые были под оккупацией около 30 лет. Мы осуществили имплементацию резолюции Совета Безопасности ООН. То есть итоги войны, скажем, итоги конфликта нам очень подходят. Наши беженцы сейчас собираются вернуться в свои родные дома, родные села. Это очень большой успех. То есть если сравнивать то, что было по сравнению с той ситуацией, которая была 30 лет назад, когда мы потеряли свои земли, когда наши территории были оккупированы, конечно, результаты Второй Карабахской войны очень позитивны для нас. И мы также получили, вы знаете, транспортный коридор в Нахчевань. Я думаю, что сейчас в регионе откроются границы, транспортные блокады будут ликвидированы. И в целом это очень позитивно для региона. В регионе сейчас есть возможность для полноценного мира, долгосрочного мира. Мы видим, что Турция теперь получила сухопутную связь с Азербайджаном, минуя Иран, и тем самым оно получает через Нахичевань, если я не ошибаюсь, связь с западными районами. Насколько это важный экономический аспект? Это очень важный момент, потому что, в принципе, вы знаете, что Азербайджан и Турция являются крупными торговыми партнерами. Дальше через Азербайджан есть еще возможность перейти в Центральную Азию через Каспийское море. Мы сейчас развиваем большой порт около Баку. В Туркменистане, Казахстане есть большие порта. То есть такой, получается, Запад-Восток транспортный коридор. Это очень важный компонент для регионального развития. И мы надеемся, что эта дорога, которая сейчас свяжет Турцию и Азербайджан, будет хорошим дополнением уже другим транспортным проектам между Азербайджаном и Турцией. Например, есть железная дорога новая, есть, трубопроводы. То есть такой транспортный коммуникационный коридор, он развивается и, в принципе, имеет большой потенциал для многостороннего регионального экономического развития. За 26 лет Азербайджан сумел сделать сильную армию в регионе и заставил себя уважать, как мы видим. И Алиев сумел объединить сейчас весь Азербайджан. И дата 10 ноября для Азербайджана войдет в историю, как, впрочем, и имя Ильхама Алиева в учебниках по истории теперь будет написано золотыми буквами. Так ли это? Согласны ли вы? И полностью согласен, но единственное, что добавлю, что, наверное, не только Азербайджана, но и всего тюркского мира, всего мусульманского мира, потому что, вы знаете, это на самом деле очень большая историческая победа. Мы смогли освободить наши исконные земли, исторические земли. Мы смогли восстановить историческую справедливость. Это земли, где жили тюркские племена много-много-много веков. И мы очень рады, что мы смогли вернуть эти земли под суверенитет Азербайджана. И я думаю, что, конечно, наш президент еще долго будет героем исторических книг, учебников. Конечно, весь народ его любит, уважает за этот успех. Çok sağ olunuz Fariz Bey. Fariz İsmailzade, проректор. Çok teşekkürler ediyoruz. Проректор дипломатичной академии при МИД Азербайджанской Республики. Но я вынуждена с вами, к сожалению, попрощаться. Эфир телеканала АТР продолжает программа «Заман». Буквально через несколько минут. Не пропустите. Хорошего вечера.